Видео по расстановке мини-винтов. Мини-винты нужны для создания дополнительных опор под резиновые тяги для того, чтобы корректировать положение зубов. Значит, вот открываем сценарий, в котором двигается, дистализируется вот этот седьмой зуб. Мы видим, как по линии времени вот проходит его движение. Нам, соответственно, необходимо установить мини-винт. Вот здесь дистально бугор. Мы выбираем из библиотеки мини-винт, выбираем там его длину и диаметр, включаем «Добавить мини-винт» и устанавливаем его проекции бугра. Вот. Наша задача его поставить на заданной длине. Вот эту картинку мы можем, соответственно, тут вращать, ставя ее в ту позицию, которая нам удобна и понятна. Вот в сечениях, вот здесь, которые указаны. И, соответственно, мы этот винт можем переместить с помощью этих манипуляторов. Ну, в целом он стоит достаточно хорошо. Теперь наша задача поставить вот на этот зуб кнопку. Мы выделяем этот зуб и ставим кнопку. Вот поставили кнопку. Теперь наша задача установить резиновую тягу. Добавить резиновую тягу. Выбираем, кликаем вот между чем и чем мы хотим поставить эту резиновую тягу. У нас появляется вот такой прототип резиновой тяги. Теперь нам нужно выбрать, в каком виде резиновая тяга. В виде кольца, в виде цепочек она должна быть. Вот выбираем цепочку. У нас указывается здесь несколько вариантов выбора с разной величиной резиновой тяги, разной величиной силы. Если мы перемещаем, то мы видим, что сила меняется. Таким образом, разумно вначале поставить тягу из большего количества колец, которая будет обеспечивать более адекватные усилия. При этом мы видим там моменты сил, которые возникают на этом зубе и которые указывают нам на то, что нам для того, чтобы не было ротации, вращения зуба вокруг оси, необходимо желательно поставить либо антиротационный атачмент на оральной поверхности зуба, либо ту же самую кнопку. Соответственно, мы закончим добавление тяги и нажимаем кнопку «Сохранить».